Добрый день всем. Уже вторая половина дня. И посмотрите, даже природа чувствует, что не все в порядке на земле. Тишина. Ну, вот сейчас я вижу, какие-то единичные дети вышли гулять. А в принципе выходной день, прекрасная погода. Даже птицы не поют. Какое-то гнетущее состояние, хотя мы не там, не с ними. Но все равно. Все равно. Вот такое вот состояние души, состояние природы. Как-то сразу все веселье ушло, забылось. Мне хочется снимать ни про цветы, ни про веселье. Ну и как можно веселиться, когда беда. Моя точка зрения, она может не совпадать с чьими-то другими, но во всяком случае моя точка зрения. Вот. Так что вот такие дела. Сегодня еще высокое давление. Тоже состояние здоровья вообще никакое. Посмотрите, вместо 746, то, что положено, так сказать, нормой. 770. Ясно, сухо, но как-то не очень хорошо. Тоже погода добавляет своих сюрпризов. Вот, так что барометр советских времен. Это даже не мой барометр, а моей тети. Вот видите, он на солнышке немножко растрескался, но не хочу с ним расставаться, потому что сделано, как говорится, сделано в СССР. Сделано по ГОСТу с соблюдением всех правил. И то, что сделано в СССР, это на века не сравнится с Made in China. Ну, вот такие дела. Цветы растут, солнце светит, птицы не поют. Здесь тоже все нормально, все красиво. Все на месте, но, простите, настроения нет, поэтому, соответственно, обзор о цветах делать не буду.